Знаю тебя. Украинский этот блогер ты, да? Снимаешь сейчас. Да. Говори, говори. Поговорим? Не понял вопрос. А о чем ты хочешь поговорить? Ну, о чем? Ну, спрашивай, я ни о чем с тобой не хочу разговаривать. Я а, приветствую тебя. Ты Привет. не хочешь со мной разговаривать? Нет. Давай поговорим о чем. Ну, как вы докатились до такой жизни, расскажи? Филосиф, У тебя аж одна и та же песня. Ты записываешь меня? Всегда пишет, конечно. Всегда Мне пишет. надо сдавать. До, до какой жизни? Ну, да вот такой. Как вокруг тебя вот. Ну, не все знаю. Все нормально, да? Слышишь, у расчет... меня... Да, ну, я смотрю, у с... меня газ качаю, Видишь, у меня труба выше этих? ящиках. Это что такое за ужас? Это не ужас, я газ ворую. Газ воруешь? Да. Это как? Ну, вот у меня встроена, получается, труба вот выходит, у меня встроена в газопровод. Угу. Как сейчас называется? Это поток, да? Я не знаю, у меня вообще газа нет в доме. Так у меня. Так у тебя нету, блядь, у меня-то и проходит, он, блядь. У меня все на, на электричестве. Полностью электрофик, или, или на электричестве все. Ну, ну, извини. Здесь, ну вот, в Черногории вообще такого, ну, газ, только в баллонах. Так вот газа вообще в зданиях нет. Здесь все электричество. Ну, у меня вот видишь, газовая широкая труба какая. Блин. Так я да. еще врезался, да. Сочувствую тебе, блин, конечно. Ну вот так нет, подивите, нет. Путин сейчас где сейчас делает, как его, газовый этот. Да? Я не знаю, что у вас там Путин делает. А что он делает? Ли... Ну, в смысле? Ну ты же должен знать. Все. Ты же блогер. Так ты же ты живешь на Рашке, ты должен знать. Я потому и набрал Россию, чтобы узнать от тебя, что новое. Я сейчас спрашиваю. Что, что такое Рашка? Рашка, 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 Рашка. Не знаешь, да? Не знаю. О, блин. А ты где же? А я? Да. На земле. На... Точно на земле? Mm. Блин, потому что вот эта вот газовая труба у тебя такое, что я что-то начинаю уже сомневаться, что ты на земле живешь. Mm. Если газовые трубы есть, значит на земле. Так думаешь, да? Ну, наверное, да? Или ты уверен в этом, сто процентов? Ну давай тебе скажу 100% уверен. Слушай, а ты только газ воруешь или и воду воруешь? Потому что вижу, у тебя и кран даже есть. Нифига себе. Кран есть. Воруешь что еще знаешь воду. Есть. Посмотри. И воздух еще. Ну, это капец, допотопное да, такое, кошмар. Я ну, такое впечатление, изв... что Из... я вот... Э, смотрю на тебя. Извини, я как будто машина времени, я, же, я, я же возвратился в, в 60-е годы. Я же не в кепке. А причем тут кепка к твоей обстановке, которая вокруг себя. Я смотрю, как будто в 60-е годы возвратился. Ну, возвращайся. В 60-х годах клево, кстати, было. Классно, тебе нравилось? Да, вообще. А сколько тебе лет было в 60-м году? Да, не сколько. Ну, это точно. Ты еще и в сперме да. даже не был, да? Да нет мне батя задумывал. Только, Я да. хоть где-то в сперме был, а тебя еще и не было. Тогда, да вообще. нет, ты в сперме и сейчас, кстати, мне кажется. А, ты начинаешь уже, да, эту педовскую тему. Ничего, я не начинаю, это ты провоцируешь. Какая сперва? Педовская тема пошла, да. Да. Давай, давай. Лупи, родной. Ты же записываешь, сидишь. Мне надо записывать, я же отчетность держу. Ты же донецкий, пацан, хули там. А ты? Так и не сказал. Я говорю, я земля. Тайна, да? Я земля нем. Что секунд, боишься сказать, где ты живешь, да? Почему секунд? Ну, Почему получается так. Сказать? Если боишься сказать, где ты живешь, значит секунд. Ну, я тебе скажу, что я где я живу и что. Ну, так а что ты не скажешь? Что ты как девица Квартира, как сам, 8... я... Квартира 80... Блядь. Подожди, подожди. Квартира 85, четвертый этаж, спортивная 30. Тебя устроит? чем здесь это? Ты, ты, говоришь адрес квартиры, а я тебе говорю, где ты живешь, в каких ебенях российских. Почему ебенях? Это разные вещи. А, разные вещи, значит, Мне умает. твоя конура нам нахер не нужна, господи, такой ужас, в котором ты живешь. Это я адресом. Ой, Там чё? хоть адрес есть это такой у тебя? Хороший, ебать Слышу, волос, ты, блядь. Адрес хоть есть у тебя, нет. скажи, или это без адреса, не, это так? Не, нет, мой, мой адрес земля. А, твой адрес земля, блядь. Ты что, груз 200 или что, блядь? Да, Если люблю. твой адрес земля со старта, блядь, ты же еще вроде как живой, блядь. Или уже все. Ну угу. так попахивает от тебя вообще грузом 200. Может, ты правда, ты землянин? Угу. Точно, точно. Я так сразу смотрю, прическа, да, короткая такая, как подготовился ты. Когда ты туда собираешься? Чем быстрее вы туда съебетесь, знаешь, тем намного вот, ну, станет проще, понимаешь? Вот скажи, когда вот да. ты собираешься? И сколько, Слушай, ты собой, да, да. сколько а с собой я можешь говорю. взять человек? Вот скажи, ну человек 20 хотя бы может взять Нет, таких, как ты? с собой как ты. не людей никаких брать. Слушай, блядь, не дай Почему? бог. Почему? Ты там у меня встретишься, если даже я туда попаду, там все нормально. Конечно, попадем, мы как бы всем смертны. Ну не дай бог. Да, ты куда? Вот, В вот, этой хипучей кетке. Вот эту, да? Да. Так ты там уже, ты И же за тебя попадать не надо. Снимаем, да. Ты в рашке, ты уже в рашке. Ты, у тебя уже Конечно, попадать некуда. я в какашке. Я не в рашке, я в какашке. Нет. В какашке, ну. Да. Скажи мне, когда ты собираешься в землю идти, скажи. Как говорится, как, как сказал Кличко? Ну. Земля близко. Вот. Умный человек сказал. Хорошо, тебе. тогда второй Земля вопрос. Близко. Земля близко у тебя, это Хорошо. То, а что ты уже вообще дает, у тебя дает просто на вот так вот на написано на лбу. А сколько человек ты можешь взять с собой? Вот скажи, вот это такой интересный вопрос. На засыпку. Не, ну ну хотя бы человек не 20 можешь взять, блядь. Нет. Посади, посади, я блин. посадить тебя смогу Ой, слушать, блин. свой экипаж. Блин. Хотя бы человек 20, я... ты взял еще таких мудаков, как ты, и все. Слушай, вот ты вот смотри, хочешь что? тебе скажу скажи, ну, так вот? Скажи, э, скажи, ты... вот как хочешь ты. ты. Ты, ты все что, равно ты уже пропащий, тебе он, уже я, можно говорить. Все. Понятно, говорить. Я, так, все понятно, это Но. понятно все. Я, есть, с этим я уже как бы согласился Но. Уже давно. Хорошо. Ты вообще как человек, скажи мне, вот скажи, ответь мне один вопрос. Как человек, ты, да. Ты вот сидишь вот перед камерой, ты для кого это все это исполняешь? Ну, для украинцев в основном. Не, украинцев есть, у меня ты... русские, кстати, тоже смотрят, но у русских меньше. А при чем здесь мне вообще без разницы? А, а русские, что? А русские, что, я что, тебя я не... тебе как, я... ты вообще для кого это делаешь? Для моих подписчиков. Вот тут вот, вот, да. ты именно поднимаешь все подписчики, чтобы на тебя подписались, да? Не, все. не, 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 это не главное, не главное. А что для тебя главное? Ты главное ты, главная работа работа в госдепе. Я в госдепе на ставке должен отработать. А ты вообще как как за человека за себя ты можешь сказать что-нибудь? Ну, как бы я не могу выскакивать с методички. Вот мне Госдеп дал методичку, я читаю. Ты как проститутка работаешь, да? Не, проститутка это ты. Потому что тебя, блядь, он, ну, по-моему, зубов даже понятно, во рту нет, тебя понятно. уже использовали да, как могли. Да. А да, плюс да, ты еще хорошо. и согласен на груз 200, так что в принципе меня устраивает. Вот такие варианты. Ну, да. Я говорю, да. если бы вас было побольше таких вот проститутов, угу. это бы было угу. шикарно. Шикарно. Проводите газ и вот знаешь, такой, знаешь, желательно меня, курите, набираю, вот возле этого спиженного газа курите. Он толстый сидит, открой такие комфорт, у него. не Либо ну награды. не завидую, не завидую. Ну, ну хорошо, питаюсь, ну что сделаешь, это ж такое. А скажи, вот ты часто куришь возле вот этой спиженной трубы. Вот я тебе, блядь, рекомендую побольше кури вот здесь, подпаливай огонь. И, ну, может, быстрее ты просто уйдешь туда. Понимаешь? Вот я тебе что могу посоветовать? Это бы просто ускорило это не бы, не понимаешь? Не Можно надо послевать. было на таких вот уродов, как ты, понимаешь, не, как бы, ну, тратиться, понимаешь? Да. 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 Слышите, Все послевать. ты сказал или хочешь еще что-то сказать? Да это ты говоришь, я молчу. Как ты молчишь? Ты что же там вставляешь свои 5, 5 фишек? Ну а что нового, скажи, вот в новом году, что у тебя подписчиками. Давай, давай, хуя. Кто подписчики? Ну ты ж хуяришь, хуяри, рэп пой, а еще чем-то. А Причем чем причем тут подписчики к тому? У ну, подписчики давай, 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 не, давай. Не, не занимают ты ж, важную ты часть что? этого мероприятия. Ты Мое мероприятие, важная часть, это вот показать вот эти вот такие ебеня, в которых ты находишься. И таких долбоебов, ну. как ты. А понимаешь? ты знаешь или понимаешь? Что еще раз? Ебеня ты знаешь? Так ты же проститутка, видишь, боишься даже сказать, где ты находишься. Секунду. Мало того, что ты, блядь, вонючий груз 200, что мне аж сюда с землей воняет. Ты еще и ссыкун. Ага. Понимаешь? Да, понимаю. Нет, видишь, вся ваша рашка, mm. вот, вона в тебе. Вот да, в твоей да. красоте. Слышишь, я не хочу тебе такое скажу. Да ты сидел уже вот говоришь, господи, я Подустим, уже устал тебя подальше, слушать. Подальше, только мари, только мари, тебя мари. и слушаю, ты, понимаешь? Ты мне похуй, что-то морешь. Я только тебя и слушаю. Он сидел бы рядом, вот сидел бы рядом, и что вот ты, и и ты сделал? Я бы ничего не сделал. Конечно, ничего бы не сделал, господи. Ничего. Потому, не сделал. потому что, потому что у я шанс. Я законопослушный человек, я имею право как-нибудь. Ты законопослушный это... человек, ты когда откинулся? Да. Законопослушный человек. Насрать тебе как-то на голову. Ты когда откинулся, говорить. еблан? Что тут еще про уголовников? А? а, про уголовников, да. Что услышал? фишку, блядь, знакомого, да? Больной человек, блядь. Ты капец, ты капец. Ты больной человек. Сними очки, сними кепку, поговори со мной. Сними очки, сними кепку. Зубы встав, блядь, потом я с тобой, блядь, шнырем буду разговаривать. Ты еще не дорос до того, блядь, чтобы я с тобой снимал кепку и очки. Блядь, и парше майку нацепил. Ну что ты, блядь, пиндосовский, предатель пиндосовский. Так китайцы тоже уже не ваши друзья, уже все, жопа. Отвернулись от вас, видишь, нигде не голосуют за вас ни хера. А ты их не майки носишь. Еще и с пиндосовским порше. Вот как так? Ты еще что, на порше небось ездишь, да? А надо ездить на ладика линии. Надо поддерживать своего производителя. Понимаешь? не хочешь разговаривать. Какие-то вы, блядь, такие стали нудные в новом году. Пиздец. То так распылялись 31 -го. Там мы, блядь, за два дня. Там мы все там, блядь, и Украина это, блядь. А сейчас что-то... Тишина, блядь, тишина. Понимаешь? Ну, не, ну мне твой вариант понравился. Груз 200. Сразу себя признал. Мне единственное еще не понравилось, что ты никого не хочешь с собой взять. Хотя бы, ну, ну минимум, хотя бы 10 человек с собой бы взял. И, блядь, это бы было, конечно, спас. Ну, хоть что-то. Хоть понимаешь? Какое-то какое на начало Нового года. Приятный, я понимаешь? Чешуш, нахуй. Это да крутой, нахуй. Неинтересно. Давай, давай, пизды переключайся. Сидил, блядь. Что я могу да Ты что думаешь, я буду сидеть с тобой вот это, блядь, на твою дело смотреть? На бол твою беззубую хаму, блядь. Господи. Ты же не достоин этого, блядь, даже. Ну конечно, конечно. Ладно, иди нахуй. Почему? <laughs> он будет сидеть испытания мне устраивать? Ты не уйдешь. Да иди ты нахер. Какое то мне чмо будешь, блядь, вонючая устраивать. Рандеву. Уйду я или не уйду. Захотел и ушел. Шел он. Так, все.